также на услуги партнеров по всему миру. Владельцы карт элитных уровней Аэрофлот Бонус получают дополнительные привилегии на рейсах авиакомпаний группы Аэрофлот и Альянса SkyTeam. Получить подробную информацию и стать участником программы вы можете на сайте Аэрофлота. Благодарим за внимание. Ladies and gentlemen, Aeroflot Russian Airlines presents the frequent flyer program Aeroflot Bonus. You can earn air miles and exchange